Ребят, всем привет! Карбюраторный Sense, он у меня постоянно на обслуживании. В общем, по данному автомобилю надо будет поменять патрубки на системе охлаждения. Вот я их уже снял полностью, так в сборе. Короче, вот этот патрубок вообще пластиковый, даже не сжимается. Вот этот тоже как пластиковый. Да и все они уже, в принципе, свое отъездили. Короче, это все перепаковываю. Так, новые патрубки, новые хомуты. Все собрал. Также поменял ГРМ, приводной ремень. Вот все это старое. Вот в таком вот состоянии. Вот в таком вот состоянии приводной ремень. Ремень ГРМа. Ну и ролик, соответственно. Так, сейчас жидкость, ту, которую слил, залью на место. Она еще в хорошем состоянии. По ГРМу все собрал. Перехожу к ходовой. По ходовой идет сильный стук с левой стороны. Ну, здесь пока что увидел, это порванные подушки на стабилизаторе. Надо будет их поменять. И мне не совсем нравится шаровая опора. Где-то рычаг цепанули. Ага. Смотри, вообще выбито все. Короче, поменяю тяжкие втулки стабилизатора. Втулка тут тоже достаточно сильно разбита. Ну а потом еще, что обнаружу, тоже надо будет все устранить. Установил новые тяжкие втулки стабилизатора. Все здесь в полном порядке. Теперь перехожу на заднюю часть автомобиля. Шумит подшипничек. Так. По правой стороне тоже подшипник шумит. Сейчас, в общем, вскрою барабаны, посмотрю еще на состояние колодок. Сбил задние тормозные барабаны. Так, в общем, ну колодки надо уже менять, поскольку износ на них уже, ну на этой чуть поменьше, конечно, но на этой буквально там миллиметр-полтора осталось. Так, рабочие цилиндры здесь функционируют, работают хорошо. В общем, тормозные колодки и ступичные подшипники. И также надо будет проточить кромку на тормозном барабане. Как на одном, так и на другом. Установил новые тормозные колодки. Также новые ступичные подшипники. Кромку на тормозных барабанах проточил. По задку все собрал. В общем, выехал, проехался на данном автомобиле. Все равно спереди слева идет стук. В общем, снял я полностью стойку, чтобы проверить шаровую, наконечник. Ну, как бы это все ломиком монтировка, это все пробую, все нормально. Так, по шаровой полный порядок. По сайлентблокам тоже, по наконечникам тоже. По втулкам на рулевой тяге тоже все хорошо. В общем, снял саму стойку, как я уже сказал. Вот эта стойка закреплена в тисках. Так, по ступичному тишина, порядок. Так, из того, что я обнаружил. В общем, как по мне, вся проблема в опорном стакане пружины, он же пыльник амортизатора. То есть его вот так вот овалом таким сплюснуло. И если удастся это показать. И вот в этом месте, вот видите, вот это вот место, оно цепляет по грани гайка, которая зажимает амортизатор в стойке. Ну и плюс вот здесь вот тоже немножечко этот пыльник продавлен, и сама тарелка ушла со своего посадочного места. Короче, думаю, что заменой этого пыльника данная проблема уйдет. Заодно проверю, как хорошо зажат сам амортизатор. Разобрал стойку.
В общем, здесь гайка, все прикручено, все хорошо. И вот сама опора, он же пыльник амортизатора. Вот так его получается. Вот эта вот тарелка ушла в эту сторону. Стала вот таким вот овальным. И вот в этом месте цепляла за гайку. Не только в этом, еще и вот в этом тоже. Так, буфер здесь нормальный, амортизатор нормальный. В общем, меняю опору пружины и собираю все на место. По опорнику тоже все нормально. Шайба стоит, все как положено. Все собрано здесь было правильно. Так, дает мне эта машинка немножечко прикурить. В общем, начну с того, что поломала вот этот тройник. Здесь он пластиковый стоял. Здесь я уже металлический поставил. В общем, ну как поломала. Я, получается, новые патрубки на нем собрал. Выехал, проехался. Он, короче, лопнул. Ну, от старости его. Поменял. Потом вот здесь вот есть трубка отвода для развоздушивания радиатора. И она идет вот в расширительный бачок. Также этот отвод, короче, лопнул. Пришлось его запаивать, поскольку припаять его не удалось. Поскольку, ну, у этих радиаторов какой-то пластик такой, что сильно не паяется. В общем, как бы отверстие это я запаял, то есть для развоздушки. Ну, как бы патрубка нету, но тут страшного ничего нету. Тут как бы по системе охлаждайку гоняет хорошо. Вопросов нету, тем более радиатор стоит намного ниже, чем расширительный бачок. Так что, ну, за воздушкой там никаких вопросов не будет абсолютно. Так, в общем, по стойке все собрал, все сделал. Получается, остался такой звук, допустим, когда ты трогаешься, может щелкнуть, либо же когда перекатываешься по каким-то ухабам достаточно таким большим, идет такой вот, но оно даже не стук, а как щелчок очень громкий, как что-то где-то переставляется. По ходовке я показывал, шаровая, сайлентблоки, все здесь в полном порядке. Я уже даже отсоединил тяжки стабилизатора, отвел стабилизатор в сторону. Короче, ну, все равно выехал, проехался, все равно этот достаточно громкий щелчок есть. Так, также обнаружил, короче, вот этот вот болт крепления коробки к лыжне. Он, в общем, вот так вот. То есть там резьбы уже особо и нету. Ну, здесь вот видно ржавая, то есть здесь, ну, какое-то таки трение было. В общем, ну ладно, это я восстановлю, это не вопрос, но все равно, мне кажется, это вряд ли здесь проблема, поскольку здесь вот еще два болта крепления есть, то есть, ну, по идее, не должно оно так. И остается последний вариант. Это вот получается внутренняя граната, внутренние шрусы. Вот так вот он болтается. Вот. Но это получается он внутри подшипника дифференциала и внутри самого сателлита. Поскольку вот этот вот щелчок иногда и ощущается как вот с правой стороны. Но с правой стороны тут поменьше, ну вот именно вверх-вниз, то есть вот так вот как бы тоже люфт есть, но вверх-вниз тут люфта нету. А вот по левой стороне очень прям, то есть остается только дело тогда в коробке. Если вот я сейчас вот этот болт восстановлю, ничего не поменяется, тогда тут я уже бессилен. Дело остается только в коробке. Потому что все крепления, все подушки, все обсмотрел, все везде жестко, все хорошо, все на своих, так как и должно быть, но есть этот щелчок. В общем, лыжню закрепил, но все равно звук этот остался. Ну, у меня остается единственный вариант — коробка. Что-то внутри коробки. Также по данному автомобилю была такая ситуевина, то есть когда на нем ездишь в городском цикле, то есть светофоры туда-сюда, часто работаешь педалью тормоза, и при прогреве, ну, достаточно хорошо передних тормозных дисков идет прям такой аж скрежет. То есть сильнее на педаль нажимаешь, он уходит, попускаешь, он есть, то есть с отпущенной педалью тормоза, когда едешь. Есть, потом, ну, как бы диск немножечко остывает, все, звук пропадает.
Короче, суть-то дела, разобрал, снял суппорт, оказалось дело в прижимной пластине тормозных колодок. То есть, видимо, она разогревалась в какой-то момент и начинала вот тормозным диском, вот видите, как блестит. В общем, тереть, тормозной диск начал тереть по этой прижимной пластине. В общем, пластины я поменял на суппорте, и все, теперь красота. То есть диск прогревается, раскаляется, но никаких ни шорканий, ничего не остается. В общем, вот такая вот работа была проделана по данному автомобилю. В общем, все, что надо, устранил, поменял. Но касаемо коробки, тут уже я бессилен, я коробки не ремонтирую. В общем, вот такой вот видеоотчет по данному автомобилю. Ну а на этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи, пока.